Сьогодні у нас 20 липня, місто Київ, житловий комплекс Малахіт. Ми святкуємо відкриття кафе Базилік, яке ми зробили для нашої замовниці Оксани. Оксана, ви довольні? Дуже довольна. Ага. Тоді, за нашою традицією, я пропоную вам перерізати стрічку оціми ножницями і з того моменту заклад буде відкритий. Готові? Готова. Один, три. два, три! Відчуття щастя, відчуття, що, що це моя дитина, можна яку я буду кохати. Нянчити так буде дуже старатись, щоб все було добре, щоб всі були задоволені. Ну і процвіт, процвітати. Ми з командою бюро держави не підготували вам до відкриття такі подарунки. Це щоб ви відсвяткували відкриття О, з шампанським, а це щоб прикрашав ваш заклад і вас також вітаю з днем ним Дякую. Ведемо екстрений репортаж з кафе Безелік. Сьогодні у нас повна посадка, тому що а, субота і відкриття закладу. У нас зібралися друзі та знайомі нашої замовниці, а також а, просто люди прийшли подивитися на новий заклад у кафе. Замовити тут можна дуже багато а, всяких різних смаколиків, тут частуватися винною картою. Все рады. Да. Дуже-дуже прикольно. Оксана, да. несколько слов о нашей работе, о том, как вы нас нашли и почему все-таки решили открывать кафе. Перед тем, как открыть кафе, я обратилась как Google, в Instagram, чтобы найти помощников для того, чтобы открыть кафе. А я знаю, вы же говорили, да, что вы видели рядом в ЖК, где вы живете, там была кофейня с выпечкой, помните, да? Да, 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 да. да. и вы хотели что-то вот такого формата. Да, да, я хотела, и зашла в Google, и первое, в поисковике мне высветилась Денис Державин. Это один из первых. А я доверяю, когда высвечивается в поисковике ну, что-то первое, это, как правило, самое лучшее. И поэтому я обратилась к державе, но также зашла в Инстаграм, тоже в Инстаграме информацию посмотрела, отзывы посмотрела и обратилась к Денису. Мы с Денисом встретились, обсудили все моменты, я получила все профессиональные ответы на все мои вопросы. И изначально мы планировали открыть просто кафе с выпечкой, с круассанами, как это было задумано изначально, а получился, как вы видите, мини такой мини-прекрасный семейный ресторан с европейской кухней. Это благодаря Денису и его команде. Я им очень благодарна. Спасибо вам за теплые слова. Сколько по времени длилось? Открытие. Мы с Денисом заключили договор в конце марта, 21 числа, 21 марта. Ремонт... А вы к нам не обратились 8 марта? Да, да, да. да. Обратилась к Денису 8 марта. 21 мы заключили договор. В апреле месяце мы начали делать ремонт. Апрель, май. 20 июня мы открылись. А, ремонт закончили 14, да, да. а 20 июня уже принимали первых гостей. да. Первые гости. да, да, да. И вот вы работали месяц в тестовом режиме, и теперь уже 20 июля мы готовы официально, были готовы официально открыться и уже работать на полном ходу. А проработали месяц в тестовом режиме. Да, да. Расскажите, какие нюансы, что нового узнали о ресторанном бизнесе, какие кассы были. Для меня этот бизнес вообще новый и очень много узнала, мне кажется, я уже знаю, прониклась настолько этим всем, мне, ну, мне очень нравится, я рада, что я к вам обратилась, рада за вашу помощь и, и рада за то, что у нас получился не кафе с круассанами, а такой ресторан получился <связь> несмотря на конкурентов у нас здесь все равно есть люди да, несколько да, раз я видел да, полную посадку а в целом какие кассы вы говорили в прошлое воскресенье 18 преодолели Да, преодолели 18 18 тысяч гривен да, за день да. кассы ну, разные но в основном это 10, 15, 12, 16, 18. А у нас же операционный ноль мы считали, по-моему, 13,5. Да, 12,5, да. Скажите еще по поводу персонала. Очень всех интересует вопрос. Сейчас тяжело подобрать. У нас вроде с этим нормально все, да? Ну, мы все время в поиске. У нас персонал есть, но тем не менее нам нужны хозяюшки, нам нужен еще повар. Мы ищем. Так что, ну, ну обычное дело. Ну, в целом. Да. В целом, да. Справляться можно да, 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 да. А что бы вы сейчас сказали? Вы порекомендовали людям вот в данной ситуации такой сложной, как они, ну, принято сейчас считать, но ну, она реально сложная, открывать, запускать свой бизнес? Конечно, порекомендовала бы, потому что, ну. У нас жизнь одна. Мы живем. Это жизнь, понимаете. Несмотря на тяжелые времена, мы как мы живем в своей стране. Мы, понимаете, все равно мы влаживаем в нашу страну. Мы, я рекомендую, рекомендую Дениса Державина. Его команду тоже рекомендую. Так что... Спасибо.